Хадислерден бірісінде айтыла ки, кім Аллах ризасы үшін жәме құрса, она Раббимыз жәннетте эв құрар. Тарихымызде түрлі медресе, чешме ве ибадетханелер тиклеген çok адам беллідір. Олардан бірісі Сейд Сеттар Челеби. 19 асырда шер башы. Базыргян олған бұл адам Қырым пайтақтында güzel ибадетхане құрды. Ве нәтижеде оның адыны ташыған Маллені мейданға кетірді. Тарихның бұл сайфесіні Мирас Невбеттеки яйынында açıklayacak. Bu muhteşem bina Al-Azır'da Akmescid'nin inçisidir. Ama 2 asırını kaplap alған ayatı devamında inşaat өзінің kıyafetini birkaç seferden iştirdi. Айталар ki, onun teşebbüsçisi Сейд Сеттар Челебиде da 2 ağa kardeşi olған. Tarihçiler tarafından onların soy bağları delil olunmadı. Ama böyle rivayetinin peyda olmasına sebepçi oldular. Üç Müslüman azizleri, yani Сейд Сеттар, Сейд Нафе ve Сейд Халил Челеби'nin tarihi 19. asırın başında başlana деп sayılmakta. Bu 3 ağa kardeşinin her birisi cami kurmasına söz bergen. Onların vadeleri yerine getirilgen. Tek kurulgan yılları türlü kelgen. İlk Сейд Сеттар camisi tıklenildi. Не секрет, да, что для городов Крымского ханства и позднее время, даже уже в российское имперское время, кварталы в этих городах формировались, как правило, вокруг мечети, вокруг религиозных зданий. В данном случае мы говорим о Ахмечете, о Симферополе и о мечети Сейд Сеттар, вокруг которой постепенно сформировался новый квартал, который так и назывался Сейд Сеттар, да, или Сейд Сеттар Челеби. Строителем этой мечети выступил известный крымско-татарский купец, общественный деятель, городской голова неоднократно Симферополя, Сейд Сеттар Челеби. По архивным данным нам известно, что он становился городским головой несколько раз. Насколько я помню, в 1832 году, 1935, 1938, возможно, еще позже. И вот в какой-то момент, видимо, в конце 40-х годов, в 1850 году, он построил эту самую мечеть. Решение строительства мечети к нему, конечно, пришло не сразу. Достаточно, вероятно, долго над этим думал, потому что это дело такое важное, богоугодное для любого человека, да, строительство мечети. Естественно, он действовал по правилам, подал прошение в городской совет, в городскую думу. И дума приняла такое решение разрешить строительство этой мечети. Мечеть для того времени была таким стандартным сооружением, стандартной постройкой. Я имею в виду тип мечети, да, для того времени. Она была прямоугольным в плане, с минаретом тоже. Ну, я же говорю, в принципе, эти мечети до 19 века, которые были построены, они были достаточно таких общих очертаний, общих проектов, в плане, в принципе, достаточно похожи. И были, конечно, свои нюансы у каждой мечети. Ну, в данном случае, да, это прямоугольная такая в плане вытянутая мечеть в направлении север-юг, с михрабом, как обычно, в южной части, в южной стене. Ну, вот мне удалось ее застать, я ее видел в старом виде. Ну, и я хочу сказать, что нынешний проект, конечно, ничего общего с ним, с той старой мечетью не имеет. Arxiv məlumatlarına görə 1856 senesi Сейд Халил Челеби Яда Тоқау camisi kuruldu. Onun teşebbüsçisi anlağanınız gibi Acı Сейд Халил Челеби, şehir kadısı, sonra kadı askeri oldu. İnşaat bir katlı zal çeşitinde olğan. Mahfil, tavan ve tabanı ağaçtan idi. Minare bir Ahmescid zengin kadını Adjı Şeyh Alime Sultan Abdurrahmançikovanın maddi yardımının tıklenilgen ve Osmanlı uslupte 72 basamaklı olğan. Bu hakkında Tercüman gazetasında kaydetilgen idi.
Шымды бина мескен эв gibi işletilе. Онда bir kaç Kur'anta yaşay. Сейд Халил Челеби жамесі мұсылман жемиетіне қайтарылмаған. Ақ месжитнің екене культ иншаатларından бірісі sayılmakta. 1883-84 senesi құрылған Хаджи Сейд Нафе жамесі тарихи весиқалар бойынша таштан yapılған екі қатлы бина еді. Tavan ve tabanı ağaçtan yapılған. Birinci ve ikinci katlarda her birisinde 8 pencere olған. Camiga 2 pencerelik koridor ketken. İçki bezetmesi 5 kilim ve 2 kiyiz, 6 şamdandan ve 1 büllür avizeden ibaret olған. Bu caminin kapıları Müslümanlar için 1936 senesi kapatıldı ve hocalık işleri için kullanılған. Халқымыз ватанымызға қайтқан соң ибадетхане мұсылманларға қайтарылды ve 1998-99 seneleri tamir etildi. Şu Allah evlerinden en eskisi ve takdiri meraklı olған Сейд Сеттар camisidir. O vakitları çalışkan Akmezcit Erkekler Gimnaziyasının 3. okul ekskursiyası vesikalarında bu ibadethane hakkında malumat berilе. Нам известно, что, вот, например, в 1890 году был написан такой вот отчет о третьей учебной экскурсии. Такие экскурсии проводились Симферопольской мужской гимназией. И вот там, значит, одним из авторов этой экскурсии, Монастырла, были приведены данные об этой мечети. Вероятно, они с учениками посещали эту мечеть, и вот такая экскурсия была проведена, потом по ней был написан отчет. В том числе сохранились фотографии от этой публикации в тот момент. Надо сказать, что на тот момент эта мечеть получила название Ах-мечеть, Белая мечеть, как достаточно многие, опять же, мечети в Крыму в то время, вероятно, она была вот белого цвета, и поэтому это название за ней закрепилось. На тот момент улица, на которой располагалась мечеть, называлась Кантарной, весовой, там, где производили взвешивание, вероятно, различных товаров. Она выходила, скорее всего, к какому-то базару, и вот на этой Кантарной улице на тот момент эта мечеть располагалась. По данным того же времени, где-то 130 человек были прихожанами этой мечети, в принципе, достаточно много для такого сооружения в то время. Нам также известно, что в это время, в 1896 году, мечеть была отремонтирована. На это дело было потрачено около 2000 рублей. Это тоже, в принципе, большие деньги по тем временам, и, конечно, это, вероятно, происходило и по воле, собственно, прихожан этой мечети, ну и кто-то из меценатов на тот момент поддержал этот ремонт, и удалось мечеть привести в такое вот нормальное состояние. Вот. Но уже с наступлением советской власти ситуация меняется. Конечно, прихожане остаются, и нам известно, что в 1922 году с прихожанами этой мечети, с общиной был заключен договор о пользовании этой мечетью. Ну и вот, собственно, до 30-х годов они продолжали в этой мечети совершать намазы. Очень интересна ее, конечно, судьба и самой мечети, и квартала, который ее окружал, ну и последствия религиозной общины, которая в эту мечеть ходила, да, справлять свои религиозные, нужные религиозные обряды. Прочитала эта мечеть и община, ну, можно сказать, чуть менее 100 лет. Насколько мне известно, в 1936 году, уже с наступлением советского периода в истории нашего города, эта община была упразднена, ну и, соответственно, мечеть, конечно, этой общине уже не принадлежала. 1936 senesi cami kapatıldı. Halkımız sürgün etilgen son
минаресі йыктырылды. Тек 1990 сенелерінің башында халқымыз ватанына қайтқан вақыт бина дини жемиетімізге қайтарылды. 1992-93 сенелері Сейт Сеттар Türkiye Dini İdaresi'nin yardımı ile tamir edildi. В 2010 году, насколько я знаю, было принято решение о сначала ее, вероятно, какой-то реставрации и реконструкции, но потом пересмотрели этот взгляд, и, к сожалению, старое здание мечети было снесено, была построена новая мечеть. Она, конечно, уже не имеет отношения к самому Сеттару, да, ее основателю, но она, в принципе, может считаться до сих пор вот этой квартальной мечетью вот этого района Симферополя, который в XIX веке получил название Сейт-Сеттар. Caminin tantanalı açılışı 2016 senesi sentyabr ayında Kurban Bayramında olup geçti. Minareni rekonstruksiya vaktında tiklediler. Bugünkü günümüzde Сейт-Сеттар caminin korunuşı böyledir. İnşaatının şekli sade, düz köşeli, damı bir balaban ve uç küçük kubbelerle kapatılgan. Bir köşesinde yüksek minaresi var. Onun uzunluğu 20 metrni teşkil etti. Minare ayrı bina yanında kurulgan ve ona caminin azbarından kirilir. Сейт-Сеттар kompleksi cami, medrese, studentler yaşaması ve dini cemiyeti için mimari binadan ibarettir. Сейт-Сеттарның baş zalı ayrıca kaldıra. Odanı uç taraftan örnekli kemer yaraştıra. En bağban avize ise zalga tılsım muhitini bağışlay. Kıbla tarafını belgilegen mihrap taşının üstü oymalı örneklerle yapılgan. Birinci katta düz köşeli, ikinci katta ise kemer şekilde yapılgan pencereler de var. Şu üslupte bütün korpuslar da yapılgan. Сейт-Сеттар camisi hakikaten zemanevi mimarlıkның şah eseridir.